Восстав от сна, дорогие братья и сестры, первую мысль свою обратим к Богу. Совершим крестное знамение. А затем, подойдя к иконам, произнесем первые слова, с которых и начнем предстоящий день. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. По возможности, совершим несколько земных или поясных поклонов с молитвой. Боже, милостив будь мне грешному. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Затем немного постоим в тишине, чтобы сосредоточиться, чтобы чувства наши все пришли в мир со вниманием, сокрушенным сердцем и надеждой на Бога, приступим к утреннему правилу. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, несущего на бег живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, несущего на бег живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть поправ, несущего на бег живот даровал. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Восставши от сна, припадаем Ти блаже, и ангельскую песнь вопием Ти сильнее. Свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапу судия приидет, и коегожда деяния обнажаться, но страхом зовем полунощи. Свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
от сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троице, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался Иси на мя, ленивого и грешного, неже погубил мя Иси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал Иси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигл мя Иси, во еже утреннего Ти и славословите державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста, поучайтеся словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедание сердечнем, и воспевайте Всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омыми от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть выну, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во слове всех Твоих и победиши внегда судите Ти, себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех родиме мати моя, себо истину возлюбил Иси, безвестная и тайная премудрости Твоей я явил ми Иси, окропишами и сопом и очищуся, омыишами и паче снега убелюся, слуху моему дасти радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отыми от меня, воздажь мне радость спасения Твоего, и духом владычным утверди меня, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мое отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелось и жертвы дал бы хубо, все сожжения не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Славим от глагола шагу пророки.
святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Боже, очисти мя грешного, яко не коли же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночную песнь приношу Ти спасе, и припадая выпию Ти, не дашь мне уснуть и во греховней смерти, но ущедри мя, растныся волею, и лежащего мя в лености ускори в восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне в ночнем, воссияй мя день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыка человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мя на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в царство Твое вечное. Ты бы еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель, а Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоей благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия, без напасти прийти от всякого зла противно. Ты сам, Владыка всяческих творче, с подобием истинным Твоим светом и просвещенным сердцем, творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Божий сил и всякие плоти, вышних живы, и на смиренное презирай, сердца же и утробы испытуй, и сокровенное человека в яви предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение. Сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзаюся, от скверных Тебе устен творим. И остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами и очистенные от всякие скверны плоти и духа. И даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою Судья всех приидет, кому ж да отдать и по делам Его. Да не падше и обленившийся, но бодрствующе и воздвижене в делание обрящимся готови, в радость и божественный чертог славы Его совнидем, и держи празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещая и освещая всяческое, и Тя поется тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи милости, творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, их же не с числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашей и ослабление трудов многотрудной плоти. Благодарим Тя, яку не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащие ны воздвигл еси, воеже славословите державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, очиса и ум наш, от тяжкого сна лености восстави, отверзи наши уста и исполни я Твоего хваления,
якода возможем непоколеблемо петь же и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой, о благодати, ступайте правыми настави, путем Христовых заповедей, бдете к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, связано пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту, в нощимя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющимя, жизнодателя Бога родшая, умершвленными страстьми оживи, я же свет не вечерне родшая, душу мою ослепшую просвети. О, дивная владычня палата, дом Духа Божественного мне сотвори, врача родшая, уврачуй души моей я многолетные страсти, волнующейся житейскую бурею, ко стезиме покаяния направи, избави мя огня вечную щаго, и червя жезлага и тартара, да мя не явиши бесом радование, и же многим грехом повинника. Ново сотвори мя обетшавшего нечувственными при непорочное согрешении, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли. Небесное ми улучите веселье со всеми святыми сподобии. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая, души моей я скверну очищающий. Стенание от сердца приношу Тебе непрестанно, усердствуй, Владычице. Молебную службу мою прими и Богу благоутробному принеси. Превыше ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори. Светоносная сень небесная, духовную благодать во мне направи. Руце воздею и устне к похвалению, оскверненный скверную всенепорочная. Души тленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился иси, якуда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати молю тя, аще бо отдел спасеши мя, несть все благодати дар, но долг паче, ей многи в щедроток и неизреченный в милости. Веруй, бо мерекли се о Христе мой, жив будет и не узрит смерти вовеки. Аще бо вера, я же в тя спасает отчаянные, се верую спаси мя, яко Бог мой и святый и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящище бо дел отнюдь оправдающих мя. Но та вера моя да давлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя, причастника славы Твоей вечная. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнуть имя от Твоей руки и ограды. Но или хощу спаси мя, или не хощу, Христе, спаси мой, предвори скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой, чрево матери моя, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите Тя, яко же возлюби их иногда той самый грех. И паки поработайте Тебе, без леность не точно, яко же поработах прежде, сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый ангеле, предстояй окаянни моей души и страстни моей жизни, не остави меня грешного, не же отступи от меня за невоздержание мое. Не дашь место лукавому демону обладать мною насильством смертного сего телесе. Укрепи бедствующую и худую мою руку и настави меня на путь спасения. Ей, святые ангели Божии,
хранителю и покровителю окаянные моя души и тела, вся мне прости, елики митя оскорбих во вся дни живота моего, ящи, что согреших в пришедшую ночь сию, покрымя в настоящий день, и сохраними от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневую Бога, и молися за мяко Господу, да утвердит мя в страсти своем, и достойно покажет мя раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня, смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего. И погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенный еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Господня, на Тебе воссияй веку и ныне, и веселися сегодня. Ты же чистая красуйся, Богородице, о восстании Рождества. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Мы закончили утренние молитвы. Но пусть мысль о Боге нас не покидает и в течение предстоящего дня. Будем во время дел своих, вслух или шепотом, или в глубине своего сердца, незаметно от глаза окружающих, произносить главную нашу молитву, Иисусову молитву. Господи, Иисусе Христе, помилуй мя. Пусть Господь благословит всем вам, дорогие братья и сестры, своей милостью и своими щедротами наступающий день.